Добрый день, дорогие друзья! Сегодня мы научимся правильно произносить якутские звуки. Начнем со знакомства. Послушайте данный разговор. Merhaba, Ütö gününen. bilsen kebiye. Min adım Erel. Ontanın adın kimi? Min adım Narıya. En yörenandu üleligindu. Min oskolağa öğrenebin. Ottonen Min balıya ülelibin. Через несколько минут вы не только поймете данный разговор, но и сможете принять в нем участие. Давайте представим ситуацию знакомства молодого человека с девушкой. Разговор начинается с приветствия. Merhaba. Здравствуй. Ütö gününen. Добрый день. Сейчас будем повторять фразы по частям, уделяя внимание на произношение якутских звуков. Повторяйте, стараясь точно следовать их произношению и обязательно говорите вслух. Merhaba. O. O. Merhaba. Merhaba. Здравствуй. Ütö gününen. Ü Üe Ü Üe Ütö Ütö Gün Ünen Gününen Gününen Ütö gününen Ütö gününen Добрый день. Молодой человек предлагает познакомиться девушке и говорит: Bilsen kebiye. Min adım Erel. Давайте познакомимся. Меня зовут Эрель. начнем со слова «бильсянь». Слушайте и повторяйте. Bilsen. Bilsen. Kebis. Yek. Kebihiyek. В слове «кебихех» есть якутский согласный «х» и дифтонг «е». Х. Х. Е. Е. Kebihiyek. Kebihiyek. Bilsen kebihiyek. Bilsen kebihiyek. Давайте познакомимся. Затем он называет свое имя. Меня зовут Эрель. Min adım Erel. Повторим слово «мое имя». Min adım. Min adım. A. A. At. Atım. Atım. Min adım. Скажите еще раз мое имя. Min adım. А сейчас попробуйте сказать «меня зовут Эрель». Min adım Erel. Помните, как сказать «давайте познакомимся». Bilsen kebihiyek. Bilsen kebihiyek. Сейчас попробуем соединить эти две фразы. Давайте познакомимся. Меня зовут Эрель. Bilsen kebihiyek. Min adım Erel. Молодой человек задает вопрос девушке. А тебя как зовут? Ottanın adın kimi? Слово «оттон» в якутском языке используют, когда соединяют фразы. Otton. Otton. Противительный союз «а». Теперь вспомним сочетание «тебя зовут». En adın. Ottanın adın. Ottanın adın. Теперь вспомним сочетание «тебя зовут». En adın. En ad. Adın. Adın. En adın. Скажите еще раз. Тебя зовут. En adın. В вопросительном предложении иногда достаточно вопросительной интонации. Ottanın adın. Ottanın adın. В вопросительном предложении еще используется слово «кими».
который обычно стоит в конце фразы. В данном случае к слову «ким» прибавляется вопросительный аффикс «и». Kim, i, kimi, kimi. Оттон энатын kimi? Теперь попробуем задать вопрос в двух вариантах. А тебя как зовут? Первое. С вопросительной интонацией. Оттон энатын? Оттон энатын? Второе. С вопросительным словом «кими». Оттон энатын kimi? Оттон энатын kimi? На вопрос молодого человека девушка отвечает: «Меня зовут Нария». Мин атым Нария. Теперь попробуйте сами ответить: «Меня зовут Нария». Мин атым Нария. Мин атым Нария. Дальше молодой человек задает вопрос выбором ответов. Ты учишься или работаешь? Эн үйренягын ду, үлелигин ду. В вопросительном предложении якутского языка частица «ду» передает значение выбора ответа из нескольких вариантов и повторяется за каждым глаголом. Үйренягын ду, үлелигин ду. Учишься или работаешь? Попробуем правильно произносить якутские согласные «г» и долгий «у». Г. Г. Үйрен. Эгин. Үйренягын. Үйренягын. У. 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 Ду. Үйренягын ду. А теперь правильно произнесем якутские звуки «ü» и долгий «и» в слове «үлелиген». Ü. Üle. İ. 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 Ligin. Ligin. Üleligin. Üleligin. Попробуем соединить фразу. Ты учишься или работаешь? Үйренягын ду, üleligin ду. Үйренягын ду, üleligin ду. Девушка ему отвечает: «Я учусь в школе». Мин осколага үйренебин. Не забывайте, в повествовательных предложениях якутского языка сказуемое всегда стоит в конце предложения. Мин осколага үйренебин. Сейчас сами попробуйте поставить сказуемое үйренебин в нужном месте. Я учусь в школе. Мин осколага үйренебин. Мин осколага үйренебин. Дальше девушка задает встречный вопрос. А ты? Оттон эн? Оттон эн? Обратите внимание на правильное произношение удвоенного «т». Оттон. Оттон. Оттон эн? А ты? Молодой человек отвечает: «Я работаю в больнице». Min balığaga ülelibin. Min balığaga ülelibin. Обратите внимание на место сказуемого «үлелибин» в предложении. Min balığaga ülelibin. Теперь сами скажите: «Я работаю в больнице». Min balığaga ülelibin. Min balığaga ülelibin. А теперь мы с вами расскажем о своей семье. Послушайте данный разговор. Эн аған ата кими? Min ağam ata Бөтір. Онтон эн ağan аты kimi? Мин ағам ата Николай. Ağan tuğ gınar. Сужуялыр. Kergen naqın do. Бар. Оттон эн кергеннақын до. Соқ. Kergenim соқ. Какое слово в якутском языке означает имя? Ат. Сейчас скажите имя твоего отца. Эн ағаң ата. Эн ағаң ата.
А сейчас спросите, как зовут твоего отца? Эн ағаң ата кимей? Эн ағаң ата кимей? Ответьте, моего отца зовут Петр. Мин ағам ата Бөтір. Мин ағам ата Бөтір. Вспомните, как будет противительный союз «а». Оттон. Оттон. Теперь задайте встречный вопрос. А как зовут твоего отца? Оттон эн ағаң ата кимей? Оттон эн ағаң ата кимей? Ответьте. Моего отца зовут Николай. Мин ағам ата Николай. Мин ағам ата Николай. Теперь перейдем к роду занятий. В разговорном якутском языке вопрос «чем занимается» передается сочетанием тугуганар. Скажите, чем занимается твой отец? Ағаң тугуганар. Ағаң тугуганар. Заметьте, в слове ағаң аффикс второго лица «ң» уже передает значение местоимения «эн» твоего. Поэтому здесь местоимение «эн» не нужен. Ағаң тугуганар. А теперь ответьте. Он судья. Кини суджуялыр. Суджуялыр. В исконном якутском языке род занятий человека передается аффиксом лыр. Суджуя лыр. Суджуялыр. Суджуялыр. Он судья. Учутал лыр. Учутал лыр. Учутал лыр. Он учитель. Сейчас зададим вопрос. Вы замужем? Кергеннякын дуа. Кергеннякын дуа. В слове кергеннякын присутствует аффикс имени обладания нях. Керген, нях, кергеннях, кергеннях. Кергеннякын дуа. Вы замужем? В прямом вопросе используется частица «до» – «ли». Теперь скажите, вы замужем? Кергеннякын дуа. Кергеннякын дуа. В якутском языке утвердительный ответ «есть», будет «бар». Отрицательный ответ «нет» – «сох». Скажите «есть». Бар. Бар. Теперь задайте встречный вопрос. А вы женаты? Оттон эн кергеннякын дуа. Оттон эн кергеннякын дуа. Ответьте «нет». Сох. Скажите полностью. Нет, у меня нет жены. Сох. Кергеним сох. Сох. Кергеним сох. Далее научимся говорить о своем возрасте и познакомимся с другими подобными вариантами. Эн саахын хахый. Мин отутум. Оттонен Мин сүйірбә алтам. ағаң сағай. Ағам 5-10 алтата. Оғоң биеду алтатаду. Алтата. Вы услышали вопросительный вопрос «Кагый?» Сколько? Послушайте еще раз. Кагый. Кагый. Вы помните, как образовать форму второго лица имени притяжательности? Твое имя.
атың. Попробуйте также сказать твой возраст. Сағың. Сағың. Повторите. Эн сағың қағый. Сколько тебе лет? Удается ли вам произносить якутский звук «х»? «Х». Қағый. Қағый. Сағың. Сағың. Сейчас скажите, сколько тебе лет? Не забывая о порядке слов. Эн сағың қағый. Эн сағың қағый. Мне 30 лет. Мен отутум. Мен отутум. Задайте встречный вопрос. А тебе? Оттон эн? Оттон эн? Мне 26. Мен сүрбе алтам. Повторите еще раз. Мен сүрбе алтам. Обратите внимание на произношение якутского звука «ü». «ü». Сүрбе алтам. Мен сүрбе алтам. Помните, как нужно сказать твой отец? Ағаң. Ағаң. В слове «саас» возраст используется аффикс третьего лица имени притяжательности. Саас, сага, сага. А теперь вспомните, как сказать «сколько». Қағый. Сейчас спросите, сколько лет твоему отцу? Ағаң саға қағый. Ағаң саға қағый. Ответьте, моему отцу 56. Ағам без он алтата. Не забывайте об аффиксах имени притяжательности в слове ағаң и в числительном алтата. Скажите сами, моему отцу 56. Ағам без он алтата. Ағам без он алтата. Следующий вопрос задается с выбором ответа. Твоему ребенку 5 или 6? Вспомните, с какой частицей задавали вопрос с выбором ответа. Ду. Ду. Спросите сами. Твоему ребенку 5 или 6? Оғаң бие ду, алтата ду. Оғаң бие ду, алтата ду. В данном случае вы можете выбрать ответ. Ему 5. Беге. Ему 6. Алтата. Не забывайте к числительным прибавлять аффиксы имени притяжательности. Повторите. Ему 5. Беге. Ему 6. Алтата. Давайте повторим, что мы прошли. Вначале поработаем над произношением якутских звуков. Заодно вспомним слова, которые мы услышали. Звук «г». Ага. Отец. Ого. Ого. Ребенок. Осколага. Осколага. В школе. Звук «х». Сага. Сага. Его возраст. Қағый. Қағый. Сколько? Билсен кебиех. Билсен кебиех. Давайте познакомимся. Звук «н». Ағаң. Ағаң.
твой отец. Атың, атың, твое имя. Сағың, сағың, твой возраст. Звук н, Николай, Николай, Николай. Звук дж, Суджуялыр, Суджуялыр, он судья. Звуки ü, üe. Ütüye gününen, ütüye gününen. Добрый день. Üerenebin, üerenebin. Я учусь. Ülelibin, ülelibin. Я работаю. Сюрбе, сюрбе. 20. Дифтонг е. Бехе, бехе. Ему 5. Долгий гласный Кергеннех, кергеннех. Замужем или женат. Дифтонг уа. Суах, суах. Нет. Долгий гласный бар, бар, есть. Удвоенный согласный т. Оттон, оттон. Противительный союз а. Давайте повторим формы имени притяжательности первого, второго и третьего лица. Как можно сказать «моя мама»? Мин и ем. Мы уже говорили, что сочетание мин и ем можно сказать без местоимения. Ием. Ием. Скажите сами, мою маму зовут Сарглана Сандаловна. Иемата Сарглана Сандаловна. Теперь спросите, как зовут твою маму. Здесь вспомните второе лицо имени притяжательности. Твоя мама. Иень. Иень. Скажите имя твоей мамы. Иень ата. Иень ата. Теперь вспомните, с помощью какого вопросительного слова задавался вопрос «как зовут?». Как? Кимий. Сейчас спросите полностью, как зовут твою маму. Иень ата кимий. А теперь вспомните, с помощью какого вопросительного слова задавался вопрос «сколько тебе лет?». Сколько? Кахый. Эн сахын кахый. Образуйте форму третьего лица имени притяжательности его возраст. Кини саха. Не забывайте, что можно сказать и без местоимения. Саха. Саха. Теперь попробуйте перевести данные фразы, учитывая порядок слов предложений. Мой ребенок учится в школе. Оғым осколаға үйренер. Твой ребенок учится или работает? Оғың үйренер ду, үлелер ду. Сколько ему лет? Кини саха кахый? А теперь вспомните, как сказать «я женат», «я замужем». Не забывайте использовать аффикс имени обладания «нех». Мин кергеннехпин, мин кергеннехпин. Скажите, у меня есть ребенок. Мин оголохпун, мин
Оголохпун. Теперь спросите, вы замужем, используя вопросительную частицу «до». Кергеннякын до. Кергеннякын до. Ответьте «есть». Бар. Задайте встречный вопрос. А у тебя? Оттон эль. На этот раз ответьте «нет». Сох. На этом наш урок закончен. До свидания. Көрсөкка дери.